На Земле сегодня живет более 30 миллиардов сельскохозяйственных животных, и это число во много раз превышает количество всех диких зверей, обитающих на планете. Коровы, свиньи, куры, овцы существуют в таких масштабах только потому, что человек их разводит, кормит и контролирует их численность. Они живут не сами по себе, а как часть огромной системы. И если представить, что завтра все человечество одновременно откажется от мяса и животноводства, возникает очевидный вопрос: что произойдет со всеми этими животными? Подобные ситуации уже случались, пусть и не в глобальном масштабе. Один из самых показательных примеров — история, произошедшая в Канаде с гибридом домашних свиней и диких кабанов. В 80-е годы канадские фермеры начали разводить этих животных ради продажи мяса в экзотические рестораны. Идея казалась выгодной, но рынок рухнул, спрос исчез, и фермеры просто открыли загоны, выпустив свиней на волю. Они были уверены, что животные не переживут холод, болезни и голод. Однако все пошло совсем не по плану. Эти свиньи оказались куда умнее, выносливее и агрессивнее, чем кто-либо ожидал. Сегодня их считают одними из самых опасных инвазивных животных в мире. Они спокойно выживают при морозах до минус 40 градусов, питаются чем угодно, от корней и мусора до птиц и оленят, перекапывают почву, уничтожают поля и сельхозугодья. В ряде канадских провинций их уже невозможно полностью истребить. Ученые фиксируют десятки тысяч встреч с людьми и предупреждают, что животные готовы пересечь границу и начать масштабное распространение по США. Но если задуматься, это всего лишь несколько тысяч особей по сравнению с 30 миллиардами сельскохозяйственных животных на всей планете. И подобные истории происходят не только в Канаде, а по всему миру. В Австралии, например, находится крупнейшая овцеводческая ферма на Земле. Ее площадь превышает 1 000 000 гектаров. Это примерно 10-я часть территории Исландии. До самого горизонта там тянется море овец, около 87 тысяч голов, окруженных сотнями километров заборов, защищающих их от диких собак. Для обслуживания этой фермы создана целая инфраструктура, где жизнь и смерть животных поставлены на поток. Таких хозяйств в Австралии тысячи, а общее количество овец в стране достигает 79 миллионов. Но прежде чем представить, что все эти животные вдруг окажутся на свободе, важно учитывать одну ключевую деталь. Домашние животные принципиально отличаются от диких не просто потому, что живут рядом с человеком, а потому что человек веками, а иногда и тысячелетиями, специально менял их. Люди отбирали спокойный характер, увеличенное количество шерсти, высокую молочную продуктивность, пониженную агрессию. В итоге появились животные, которым без человека стало гораздо сложнее выживать. Если они внезапно окажутся в дикой природе, качества, которые раньше помогали им жить, могут очень быстро превратиться в смертельные недостатки. Да, кому-то они дадут шанс, но для многих станут приговором. Яркий пример — овцы, выведенные ради шерсти. Их необходимо стричь 1 или 2 раза в год. Если этого не делать, шерсть отрастает настолько, что начинает угрожать жизни самого животного. Дикие предки овец, муфлоны таких проблем не имели. Зимой у них вырастала густая шерсть, а летом они самостоятельно сбрасывали лишнее. Но человек настолько активно вмешивался в селекцию, что современные овцы практически утратили способность линять. Именно поэтому считается, что без человека они не выживут. Существует реальный случай, подтверждающий это. В Новой Зеландии в 2004 году стала известна овца по кличке Шрек, которая 6 лет скрывалась от людей и стрижки. Обычно мериносов стригут ежегодно, но Шрек избегал людей, прятался в труднодоступных местах и дожил до момента, когда его все-таки поймали. Через несколько недель ему устроили публичную стрижку в прямом эфире.
За 20 минут с него сняли 27 килограммов шерсти. Этого хватило бы на 2 десятка мужских костюмов. Для сравнения, обычная овца дает около 4,5 килограммов. И только представьте, какой нагрузкой был этот вес. Обычно такое состояние становится для животного смертельно опасным. Перегрев, проблемы с дыханием, зрением, передвижением — все это может убить овцу задолго до спасения. Шреку просто невероятно повезло. Но что произойдет, если таких овец будут не единицы, а тысячи? Подобный случай произошел на острове Кэмпбелл в Южном океане, принадлежащем Новой Зеландии. В конце XIX века туда завезли несколько тысяч овец. До этого остров представлял собой практически пустынную территорию, покрытую травой и колючими растениями. Первое время все шло прекрасно. Еды было достаточно, хищников не существовало, конкурентов тоже. К 1913 году численность стада выросла до 7-8 тысяч особей. Но затем цены на шерсть рухнули, фермерство стало убыточным, и люди просто покинули остров, оставив животных. После этого численность овец резко упала из-за нехватки ресурсов, но спустя некоторое время начала снова расти. Причина была простой. Выжили только самые устойчивые и приспособленные особи, часто с менее густой шерстью. Именно они размножились, и их потомство унаследовало более подходящие для жизни без человека черты. Со временем стадо изменилось, пройдя путь быстрой эволюции. Сначала смертность была колоссальной, но каждое новое поколение становилось все более устойчивым. Эти овцы прожили на острове еще несколько десятилетий и фактически сформировали уникальную популяцию, способную существовать без человека. Но это был небольшой остров и ограниченное количество животных. В масштабе всей планеты ситуация выглядела бы совершенно иначе. Сегодня в мире насчитывается более миллиарда коров, примерно столько же овец и свиней, а кур — свыше 26 миллиардов. Если представить, что все загоны и фермы на Земле откроются одновременно, на свободу выйдут более 30 миллиардов животных, почти в 4 раза больше, чем людей. Всем им необходимо есть каждый день, и тут возникает главная проблема. Природа физически не способна прокормить такое количество крупных организмов без участия человека. Почти 44% всей обитаемой суши на планете занято сельским хозяйством, и значительная часть этой площади используется исключительно для производства кормов для скота. Миллионы людей ежедневно поддерживают эту систему, выращивая, перевозя и распределяя пищу. Без человека она просто рухнет. В результате подавляющее большинство животных погибнет от голода. Выжить смогут лишь небольшие группы, оказавшиеся в подходящих условиях, и, возможно, спустя десятки или сотни лет их потомки станут дикими. Однако возможен и другой сценарий. Превращение бывших домашних животных в разрушительную инвазивную силу, как это произошло с канадскими суперсвиньями или дикими верблюдами Австралии. История с верблюдами началась еще в XIX веке, когда их завезли для освоения австралийской глубинки. Со временем техника сделала их ненужными, погонщики уехали, а тысячи животных остались без присмотра. Сегодня Австралия вынуждена жить с крупнейшей в мире популяцией диких верблюдов, численность которых достигает сотен тысяч особей. Они вытаптывают растительность, разрушают инфраструктуру, конкурируют с дикими животными и лишают воды местные общины. Государству приходится тратить миллионы долларов на отстрел, но полностью решить проблему невозможно. Существует и третий путь — редкий, но показательный. Лошадь Пржевальского долгое время считалась последней настоящей дикой лошадью, пока генетические исследования не показали, что она является потомком одомашненных лошадей, которые тысячи лет назад ушли от людей и вновь приспособились к жизни в дикой природе.
Это доказывает, что домашние животные в принципе способны вернуться к дикому состоянию, но для этого требуются тысячи лет, подходящие условия и огромная доля удачи. Реальные примеры вроде коров на острове Чириково у берегов Аляски показывают, что без хищников животные могут выживать сами, но при этом разрушают экосистему, размножаются до предела, а затем массово гибнут от голода, оставляя после себя лишь кости. В итоге вывод простой. Если человек внезапно исчезнет из системы животноводства, миллиарды животных погибнут, часть станет инвазивной катастрофой, а лишь немногие со временем смогут вновь стать по-настоящему дикими. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.